Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Рика, и мистер Блугил, и сегодня мы снова играем, снимаем, точнее, туториал на сервере Ракнет, и сегодня у нас обзор на работу под названием, ну, короче... Шахтера. Да, да, шахтер. Поздоровайся, кстати. Mm, да, Здоровайся. всем привет, всем рад. Вот, всем... Вот, ребят, я не замечал, что Кловер больше Буллита, ну, конечно, чего, говно больше всегда. Mm -hmm. это, mm -hmm. это моя тарахтелка. Тарахтелка. Смачно назвал ее. Uh -huh. Так. Так, мы начинаем работу, заходим вот в эту дверцу и бежим вон туда. Только не дверцу Бежим, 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 бежим. Успокойся. Бежим, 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 Уз, бежим, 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 И никого здесь нету, туда. Я сейчас тебя, я сейчас в тебя фотик кину, если ты не будешь говорить бежим. Так, в общем, давайте. Ой, наоборот. То же самое, что и на остальных шахтах. Н и игрек. Мы клацаем, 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 и нам дают руду. Вот а, мне а мне дали. А мне дали детали для пистолета. Так, ребят, тут тоже встречаются детали. Э, кстати, я еще забыл сказать, что на лесопилке и на шахте встречается этот пластин для бронежилета, и можно починить бронежилет свой, допустим. Часу вот, даже я прям сейчас починю вот как раз немножко поломанный. Так, просто снимайте бронежилет, ложьте в окно крафта. Погоди, мне дай немножко, я тоже покажу, как это все делается. Стой. А вот мне тоже дали пластину для, для бронежилета. Вот посмотрите, я сейчас сниму свой бронежилет. Смотрите. Состояние 63. Мы засовываем его вот сюда. Засовываем пластину. От, от, сколько надо? Крафт. Так, и теперь у меня 64 состояния бронежилета. И вообще не очень сложно, так что лучше купить новый у любого копа за 50 баксов. Ну, вам вряд ли продаст. Но я не продаю потому что я нормальный коп. они mm. а не продажный. С, с наркотиками. Ну, мы же только для туториала. В общем, вот мы насобирали руды. Уже 12. Уже 12. Ну, тут точно так же, как на лесопилке, только тут руда. И она столько же стоит, такие же расценки, также расценки с випами. И давайте, вот я последнее доделаю, мне дали детали для пистолета. И давайте побежим, закончим работу. А точнее переоденемся в свою нормальную одежду и продадим все всю руду. Можно и объявлю? Давай. Возможно, у нас скоро будет выходить бодсля в виде ну, нашей типичной работы типичного копа. Да. Так что ждите, приветствуйте. Ну или что там делаете то Короче, ждите, э, будет, да. все, будет все интересно, будет погони, аресты и так далее. У так меня, что. У меня кошка орет. Да пофиг. Так, ладно. Так. Мы подходим сюда. Точно так же. Так, посмотрю, сколько у меня их. 12. Нажимаем сел, и все 12 продаем. Э, ну, вроде работа так легкая, да. И думаю, на этом мы закончим это видео. Спасибо, что посмотрели. Пожалуйста, подпишитесь на канал, поставьте лайк, позвоните друзей. А с вами был я, Рика и мистер Блугил. Всем удачи, всем бавра Да, пока.